Управление перспективных исследований проектов Министерства обороны США приняло решение отменить разработку космической ядерной двигательной установки Драко в сотрудничестве с НАСА. Проект был запущен в 2021 году, однако планы были пересмотрены в связи с урезанием бюджета. Согласно задумке, Драко использовал ядерную тепловую двигательную установку. Реактор нагревал жидкий водород, создавая тягу. Вместо этого принято решение отдать предпочтение альтернативной разработке – ядерно-электрической двигательной установке, которая обладает более высоким КПД. Впрочем, обе инициативы были исключены из бюджета.